будаўніцтва патрыятычнага цэнтра ў мемарыяльным комплексе брэская крэпа з герой будзе абвешчана маладежжнай будоўляй ініцыятыву абласной арганізацыі беларускага саюза моладзі падтрымаў кіраўнік рэгіёна Анатоль ліс ідэя будаўніцтва цэнтра нарадзілася тры гады таму Ён ствараецца на базе пустуючых памяшканняў 125 стралковага палка на тэрыторыі кообраскага ўмацавання за сродкі абласнога бюджэта быў выраблены архітэктурны праект на На проконце 2014 года реализация идеи перешла у практичную стадию. Подрадная организация предприемства брэш Жилбуд» по с будовниками работают и бойцы студентского отрада. всего в 2014 году на реализацию проекта затрачено больше за полтора миллиарда рублей. Частку от этой суммы складывают сродки, заработанные членами областной организации БРСМ подчас час акций. В этом году мы надеемся завершить строительные работы по молодежно-патриотическому центру этот объект очень значим для на нас. Наша организация получит колоссальный ресурс, базу для организации именно каждодневной такой системной работы. Вот в разрезе патриотизма хочу сказать, что Брестская областная организация БРСМ преуспела. И вопрос именно патриотического воспитания молодежи на Брещине будет рассматриваться на съезде БРСМ на следующей неделе, 19-20 января в Минске.